Нет, подожди, надо поднять ручки, приготовить, наложить руки на клавиатуру, вздохнуть. Молодец, хорошо. Шагай, шагай. Точно. Смотри в клавиши. А теперь лягушка маленькая. Как играть надо? Весело. Весело, пожалуйста. До, ре, до, си, ля. Работай, работай пальчиками. Дальше. До, ре, до, си, ля. Си. Теперь мягче начинай. Си, до, ре, до. Крепче. Еще крепче пальчиками. До, ре, до. Работай. До, си, си, фа. И бежим. Развел и лег. Я говорю, профессора, все сидят, уже все по сторонам смотрят. В потолок ты не смотри. Дальше что надо сделать, солнышко мое? Да, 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 да. Остановиться. Поклониться. Поклониться. Да? Вот первый поклон, когда ты идешь, какой поклон? Как бы здравствуйте говоришь, да? А последний поклон такой гордый. Вот как я играю. Понятно? Давай еще раз. Выходи. Здорово у вас получается. Как бы он так нас слушался. Здравствуйте. Здравствуйте. Ножки поставил. Сначала ножки. Теперь подумал. И сразу начал работать, потому что этюд это что? Давай, работай. Крепко пальцами раз. Вспомнил, да? Большой. Крепкий журавль большой. Ручки освободи. Поднимай, поднимай ручки, поднимай. У него ножки длинные. Вспомнит слово, какое должно быть? Молодец, умница, иди сюда. Посмотри, когда ты сыграл. Блясь. Согрелся немножко, нет? Нет, у нас еще холодно из-за того, что сегодня тут убирала уборщица. Я забыла окно закрыть. И последняя песенка. О чем подумал? Да ни о чем ты еще не подумал. А подумать надо, о чем подумать надо? Слово какое? Весело. Весело, шутливо, да. Поднял ручки и сразу. Смело, смело.
Молодец. А вот теперь ты выходи, должен сыграть все с начала до конца и попросим папу, он тебя запишет. А мы посмотрим, что ты там наворочил. Я даже полный тебе, что ты там наворочил. Скажу, вперед ножки, Лёд, я тебе помогу. Там, наклонись чуть-чуть вперед. И все, играй. Подумал, сыграл. Давай. Да. Что ты там наиграл? Давай. Давай попросим папу, пусть он нам покажет. Ошибался. Ошибаться, да. Не, ну ничего, а у нас еще есть занятия еще? Конечно. А, ну все, тогда надо шлифовать, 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 да. И во вторник Лёдочка, Лёд, сверху.
кусочек. Вот, молодец. Первый потихонечку. Очень хорошо, молодец. Палец пятый просто изумительно ставишь. Молодец. Умница. У тебя активный такой пальчик. Ну, не бойся, поднимай, подними ручку, да? Понятно? И третья пьеска. Надо как играть? Весь. Весь.